Сегодня мы с вами снова на Монстрове, и в этот раз у гигантского валуна. Сегодня вы увидите лучшие спусковые гонки самых неистовых монстр-траков. Одновременно со стартом монстр-траков запускается гигантский валун, который может смести любую машинку. Им придется пробираться через скачущие камни, по шаткому мосту, а также через яму с зыбучими песками на пути к финишу. Победитель увезет домой кубок Monster Truck. Это состязание титанов! Помчались! V8 Bomber, Battle X. Дайте жару, Hot Wheels! Ой-ой! Давайте посмотрим повтор. Battle X переворачивается и выбывает перед мостом, а V8 Bomber достигает финиша. V8 Bomber одерживает победу! Loco Punk Toxic, Bone Shaker. Только посмотрите на его колеса! Дайте жару, Hot Wheels! О-хо-хо-хо! Посмотрим еще раз. Боуншейкеру подворачивается скачущий камень, и из-за инерции он делает опасный переворот. Но затем идеально приземляется на все 4 колеса, что позволяет ему успешно закончить. Крутая победа! Эй! All Beefed Up! Hotweiler Toxic! Ядовитая раскраска такая классная! Дайте жару, Hot Wheels! Следующей жертвой гигантского валуна становится All Beefed Up! На повторе видно, как All Beefed Up падает, а Hotweiler Toxic уверенно продолжает. Hot Wheels Dairy Delivery. Steer Clear. Дайте жару, Hot Wheels. Хо-хо-хо! Двойной переворот Dairy Delivery после удара гигантского валуна. И для Steer Clear дорога к финишу расчищена. Ха-ха-ха! Так просто. Специальная доставка. Smash Squatch. Wild Streak. Дайте жару, Hot Wheels! Хо-хо! Посмотрим в повторе. Гигантский валун выбил Smash Squatch. При касании валун подтолкнул Wild Streak, не причинив ему вреда и придав ускорение на пути к финишу. О-о. Pure Muscle Dam Derby! Hot Wheels Police! Дайте жару, Hot Wheels! Здесь без повтора не обойтись. Pure Muscle ускользает от гигантского валуна. Hot Wheels Police почти побеждает, но отклоняется от курса. Pure Muscle выигрывает и будет радоваться завтрашнему дню. Хулиган! Shark Rig Toxic! Эта ядовитая версия Шаркрика прямо радиоактивна! Хо-хо-хо! Шаркрик переворачивается и остается в каменной канаве, а хулиган пересекает финишную черту. Ха-ха! Вау! Прыгающая медуза! Инвейдер! Баха-баста! Дайте жару, Hot Wheels!
Бастер оправдывает свое имя и прорывается через каменную стену, оставляя инвейдера лежать в пыли. Это последняя гонка 16 участников. Вот это да! Переходим к четвертьфиналу. V8 Bomber. Боуншейкер. Дайте жару, Hot Wheels! V8 Bomber выбывает почти сразу, а Боуншейкер проскакивает мост. Одним колесом проходит зыбучие пески и выходит в четвертьфинал. Жизнь не так уж проста, друзья. Помогите кто-нибудь! Хотвайлер Toxic. Steer Clear. Дайте жару, Hot Wheels! Ха-ха, надо же! При повторе видно, что оба монстр-трака одновременно сбивают валун и оба цепляют прыгающие камни. Но до финиша добирается только Хотвайлер. Пора ехать! О, нет! Wild Streak. Pure Muscle Demo Derby. Дайте жару, Hot Wheels! Ого, почти получилось! Wild Streak лидирует, но в конце проезжает мимо финишной черты, а Pure Muscle достается победа. Хулиган! Баха Бастер. Последняя гонка четвертьфинала. Вот что называется фотофинишем. Посмотрим еще раз. Оба проскочили мимо камней и по мосту, но Баха Бастер идет бок о бок с хулиганом. Буквально миллисекунды разницы. А теперь полуфиналы. Боуншейкер. Хотвайлер Toxic. Дайте жару, Hot Wheels! Ух ты! Вот так гонка! Хотвайлер Toxic обгоняет Боуншейкера на камнях и направляет колеса к финишу. А кому-то не повезло. Хотвайлер в финале. Как я крут! Pure Muscle Demo Derby. Баха Бастер. Дайте жару, Hot Wheels! Ого! Посмотрим снова! После колоссального столкновения с валуном Pure Muscle выбывает! Вот что значит настоящая скала. Баха Бастер выходит в финал. Хотвайлер Toxic против Баха Бастера. Итак, финал. Посмотрим, кому достанется кубок. Хотвайлер каменеет под валуном, и значит Баха Бастер чемпион! В финальном заезде чемпиона определил гигантский валун. Поздравляем Баха Бастера с выигранным кубком монстр-траков. Что? Кажется, всем хочется поучаствовать. 6 монстр-траков в одной гонке? О чем они думают? Вы это видели? Локопанк приходит первым. Эти монстр-траки разбросаны гигантским валуном. Посмотрите на эти огромные монстр-траки! Справятся ли они с валуном? Ха-ха, да, конечно, справятся.
Можно запустить и все машинки сразу. Ну и ну. Вот так финиш. На сегодня все, друзья. Поздравляем Баха Бастера с победой в Кубке Монстр Траков. Смотрите и другие гонки с состязаний Титана.